Всем известно, что струбцин много не бывает, поэтому зашел в хозмах и купил все, что были в наличии. Это быстрозажимная струбцина Steyr. Но радость покупки в скором времени была омрачена. Оказалось, что прижимной рычаг очень ненадежен, и на 4 из 5 он отломался. Вот так он выглядит, и вот в этом месте очень ненадежно все сделано. Вот он, пожалуйста, я его пытался клеить, но все это бесполезно. И да, конечно, можно этот рычаг выточить на фрезерном станке из какого-нибудь легкого металла. Но лучше все-таки не приобретать эту струбцину, потому что это деньги на ветер.